где они будут проходить лечение. 2021 жылдын 29 октябрында аскердик жана аскердик техникалык кызматташтыктын алкагында Россия Федерациясынын коргоо министри армиянын генералы Сергей Шойгунун чечими менен медициналык жабдууларды кабыл алуу жана өткөрүп берүү аземи болуп өттү. Иш чаранын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскердик клиникасы үчүн медициналык техникалар берилди. Салтанатка Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал-майор Бактыбек Бекболотов, Республиканын ардагерлер кеңешинин төрагасы генерал-полковник Мырзакан Субанов жана Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы элчилигинин коргоо иштери боюнча аскердик атташеси полковник Игорь Довбня катышты. Россия тарап физиотерапиялык жабдууларды жана башка кошумча медициналык жабдууларды өткөрүп берди. Бул Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскер кызматкерлерине жана ардагерлерине медициналык жардам көрсөтүүгө тез жана сапаттуу жардам берет. Ветеранов вооруженных сил Кыргызской Республики. Вашему аппарату, военного атташе посольства Российской Федерации. Крепкого вам здоровья, долгих лет жизни. Ну и наше сотрудничество только продолжалось, совершенствовалось и приумножалось. Это вот аппарат Маклакова для измерения глазного давления, который мы долго просили, но наконец-то мы его приобрели. Да. Электронные градусники тоже очень удобные, быстро измеряют температуру, и они достаточно точные. И вот глюкометры для измерения сахара, это тоже быстрым моментом и тоже поможет нам улучшить работу. Российской стороной было передано очень нужное пожилым людям физиотерапевтическое оборудование, которое поможет их лечить, реабилитировать. Кроме этого, переданы пульсоксиметры, глюкометры, тонометры, костыли. Очень нужный аппарат Маклакова, который измеряет глазное давление, для того, чтобы наблюдать, вовремя выявлять, корректировать состояние их здоровья. Это мероприятие было инициировано российской стороной. Был озвучен вопрос, какой помощи нуждаются Совет ветеранов, и Совет ветеранов обратился к нам для того, чтобы мы определили и обозначили, какое необходимое медицинское оборудование или изделие медицинского назначения нужно для того, чтобы улучшить оказание помощи именно ветеранам, в чем, к сожалению, мы до этого не имели возможности. Сейчас я надеюсь, что это улучшит значительно работу и оказание помощи, качество жизни, да, путем передачи медицинского оборудования, которое будет установлено в военной поликлинике, где они постоянно наблюдаются, получают медицинскую помощь и подправляют свое здоровье.